У школярів Красноградщини триває здоровча кампанія до послуг дітей шкільні табори з денним перебуванням, харчуванням і цікавою та різноманітною програмою проведення дозвілля. Нещодавно діти Піщанського навчально-виховного комплексу побували в місті. На гостину їх рада запросили працівники кафе Піца, що на вулиці Харківській, 125. Приватный підприємець Евгений Третьяков добре усвідомлює, что современный бизнес должен обов'язково быть социально ответственным. На сегодняшний день, что у нас происходит сейчас, идет сезон летних лагерей. И очень приятно, что в вот этот летний период к нам обратилась Песчанская НВК с тем, чтобы разнообразить детский отдых на базе нашего предприятия. То есть мы покажем, что мы можем, мы всегда и везде работаем для детей уже в течение нескольких лет. И сегодня они увидят видеоролик о них на этом же большом экране. Получат от нас какие-то подарки. Это тоже для них будет сюрпризом. С ними пообщаются уже полюбившиеся, которых я говорил ранее, герои. Ну а так еще что можно добавить, что. Пиццерия сейчас у нас действуют акции именно для детей. Так мы, мы их так и называем пиццерия для детей. То есть определенные дни для родителей есть и для детей предложения, которые ориентированы именно на то, чтобы у нас было как можно больше маленьких посетителей. Уже два года мы сотрудничаем с детским реабилитационным центром Красноградским, помогаем, чем можем, дарим подарки. Весь мой персонал однажды участвовал в том, что... Проводили для них праздник на их базе. Потом пригласили их к нам. То есть они были у нас в гостях. И вдобавок хочу добавить, что политика нашего заведения ориентирована на разные возраста, на любые. То есть у нас каждый сможет найти для себя что-то хорошее, в чем-то полезное. То есть хочется, чтобы взрослые подумали о том, что детьми надо заниматься, о чем было сказано 1 июня. Представники закладу зробили усе від них залежне, щоб діти добре у них відпочили, розважилися, посмакували солодощами і морозивом. А ще веселого настрою їм додали відомі герої з мультиплікаційних фільмів. Ну, дуже приємно ще відмітити такий факт, що несмотря на те, що ми заведення, скажімо так, да, кафе вроді такого сфери услуг. Е, відмітити те, що ми розширили немножко сфери нашої діяльності і И с гордостью можно сказать, что мы не только повара, официанты, обслуживающий персонал, кухня, все то, что у нас и так на очень высоком уровни качества хочется еще и с гордостью отметить, что мы, может быть, одни из немногих в городе, у кого есть уже сложившаяся творческая команда. Да, мы так называем душа нашего коллектива. Это волк наш, игровой персонаж, пес у него теперь в компании. Спасибо большое, что наше руководство разрешает нам выражать эти творческие идеи, воплощать их в жизнь, что мы имеем на это возможность, потому что мы, конечно, дарим благодаря им деткам много позитив эмоций, дарим им праздник, и нам, у нас получается сделать этот праздник необыкновенным.